Приветствую вас на канале Техревизор. Кто бы что ни говорил, а беспроводные мышки – это отдельное удовольствие после нескольких лет пользования обычными моделями с проводом. Ощущается больше свободы действий, намного проще вести мышь из одного конца стола в другой, да и в принципе рука меньше напрягается. Хотя, конечно, если не говорить о какой-нибудь беспроводной Mad Cats, вес которой может перевалить за 140 грамм. И как раз в гейминге такие тонкости играют очень важную роль. Поэтому, чтобы подобрать подходящую себе мышку по форме, характеристикам, функционалу и удобству, нужно очень постараться. Более того, нужно в этом во всем разобраться. Ведь не запариваясь, взять какую-нибудь Блади за 2000 рублей можно успеть всегда, а купить годную мышь, которая будет служить верой, правдой и потными катками, непросто. В общем, я подобрал пятерку как раз таких моделей. Смотрите видео до конца и подбирайте свою модель. А в качестве благодарности можете поставить лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик. Пятое место занимает MCI Clutch GM41 Lightweight. Классический симметричный корпус без всяких бугорков в определенную сторону. Просто среднее расположение изгиба спинки для оптимального хвата. За счет своих габаритов подойдет для ладони среднего и крупного размера. Если у вас как раз такая, можете не переживать по поводу хвата, подойдет любой. А вот если все-таки мышь покупается для ребенка с маленькой ручкой, то будет удобно пользоваться только при ладонном хвате. Иначе просто боковые кнопки будет неудобно нажимать. Мышь довольно легкая, 74 грамма. Никаких трудностей с ее перемещением не возникнет, как при спокойном использовании во время серфинга, так и в играх при резких фликах. Кстати, о резких фликах. За точность и плавность наводки отвечает сенсор PixArt 3370. Это самое обычное решение для беспроводных мышей среднего сегмента. Конечно, топовым его назвать нельзя, но и поливать грязью его тоже не за что. Во время даже самой интенсивной катки с кучей резких фликов, широких движений и точных мелких наводок у вас не возникнет никаких проблем. Мышь не затупит и не затормозит. Вопрос лишь в вашем скилле. Хотя, если не следить за зарядкой, то никто не отменял момента, когда мышь может просто выключиться. Но в этом ее обвинять не стоит. По автономности она реально неплоха. С включенной подсветкой она может проработать до 55 часов, а с выключенной и вовсе 80. А для полной ее зарядки хватит и 1,5 часов. Поэтому просто заряжайте ее хотя бы раз в неделю, и будет вам счастье. Кстати, для этого в комплекте идет даже зарядная станция, чтобы удобнее было. Однако рекордсменом по автономности в этом рейтинге является следующая позиция. Четвертую строчку занимает Razer Basilisk X Hyperspeed. И главное ее преимущество на фоне всех остальных из рейтинга – долгое время работы без подзарядки. Для игр включение режима сверхбыстрого беспроводного соединения позволяет использовать мышь до 285 часов. В режиме Bluetooth мышь работает до 450 часов. И вот это уже реально внушающая цифра для тех, кто не хочет париться с частой зарядкой. Просто вставил батарейки и забыл на месяц, а может и больше. Только это подключение уже и задержку побольше имеет, поэтому использовать его для игр не самое удобное решение. Но на деле, конечно, процентов 15 от обещанной автономности я бы отнял. Так получаются более правдивые показатели. Достигается такая автономность благодаря двум батарейкам типа АА. Но отсюда вытекают и недостатки. Например, вес. Мышь с батарейками просто не может весить 60 грамм. Поэтому в этом случае значение доходит до 83 без учета батареек. Тем не менее, это тоже неплохой результат, который не заставляет запястье уставать. Также неприятным минусом стало отсутствие подсветки Razer Chroma RGB. Но есть ПО, в котором можно гибко настроить мышь под себя, создать до 5 профилей и переключаться между ними одной из 6 программируемых кнопок. А если говорить о сенсоре, то здесь стоит оптический Razer 5G. Звезд с неба не хватает, но и каких-то видимых проблем не имеет. На ковре не срывается, сбоев не дает, отрабатывает точно. Его максимальное разрешение DPI 16 тысяч точек. Ну и по своей форме мышь напоминает всем известную Logitech G502. Только по материалам был использован не такой качественный пластик. Это ощущается при первом же касании. Но сама форма мыши практически универсальная, подойдет под любой хват. Разве что маленькой женской руке может быть неудобно из-за крупного размера. На третьем месте расположилась SteelSeries Prime Wireless. По форме это мышь для тех, кто привык держать девайс когтевым или ладонным хватом. Большую ладонь можно удобно положить на мышь за счет ее размеров.
Вырез под большой палец позволяет удобно расположить его на боковых кнопках, что дает возможность быстро и точно реагировать в играх. В эти моменты и сенсор не подведет. Здесь стоит TrueMove Air, который по сути построен на базе надежного PixArt 3335. Диапазон DPI его заканчивается на отметке в 18 тысяч, айминг при этом гладкий и не дерганый. Кстати, для стабильного качественного подключения можно использовать только радиоканал, то есть Wi-Fi. Нет Bluetooth, но это не так страшно, потому что и по радиоканалу можно играть без потери пакетов и задержки. А вот сколько можно играть по времени – это другой вопрос. Здесь уже вместо батареек стоит аккумулятор, но в этой мышке и нормальная подсветка есть. Поэтому здесь автономность еще зависит от этого. Например, с постоянно включенной подсветкой вам будет хватать заряда разве что на сутки. В режиме умной подсветки, это когда она выключается при движении мышкой, заряда хватит дня на 3. А вот с полностью выключенными огоньками можно целую неделю пользоваться и не заряжать. То есть около 80-100 часов у вас есть. В общем, в плане автономности эта мышь не сильна, но и не огорчает. И при этом ее даже получилось удержать в тонусе. Она не весит как старые модели тех же Блади по 150 грамм. Приятные 80 грамм тяжести в сочетании с хорошим матовым пластиком сверху. Правда, он кажется немного хлипковатым, но если не ронять, то прослужит долго. Матовая поверхность за год и даже за 2 не сотрется. В этом плане все отлично. Ну и с софтом проблем нет. Можно программировать все 6 кнопок, создавать профили, переключаться между ними, настраивать DPI, подсветку и прочее. Главное, что все это на интуитивно понятном интерфейсе, поэтому никаких заморочек не возникнет. На втором месте стоит Razer Viper Ultimate. Вторую строчку рейтинга заняла Razer Viper Ultimate. Здесь стоит аккумулятор, который, конечно, не выдает 200 часов беспрерывной работы, но уверенные 60-70 без проблем. Мышь подключается только через адаптер по Wi-Fi 2,4 ГГц, не по Bluetooth. Скорости подключения достаточно для игр, никаких проблем в этом плане не заметите. Сенсор тоже очень надежный, Razer Focus Plus. Если вы не киберспортсмен и не замороченный эстет, то не увидите в нем ничего плохого. Хотя даже если и так, то никаких проблем у вас с ним не возникнет. Отличная точность, быстрая работа, плавная наводка, широкий диапазон DPI до 20 тысяч точек на дюйм. Это сенсор высокого качества, который не страдает срывами. Все отрабатывает как надо, без единого косяка. А благодаря весу и удобной форме тут, скорее всего, все будет зависеть от ваших навыков. Универсальная форма под правую, левую руку, любой хват, 74 грамма приятной тяжести и качественный пластик верхних панелей. Плюс к тому тефлоновые ножки, которые скользят как по маслу. Получается чуть ли не идеальное устройство для игроков, которые хотят иметь преимущество. А что еще надо? Разве что дополнительные удобства в виде хорошего ПО. Ну так у Razer с этим проблем и не было. На Synapse 3 жаловаться грех. Вот логитечевский G-Hub – то еще произведение искусства, но сейчас не о нем. Razer-овский оснащен функциональным, понятным интерфейсом и множеством настроек. Можно подогнать под себя вообще все, что вам нужно. Здесь ведь уже 8 кнопок, которые можно программировать. Создаете несколько профилей под разные задачи и удобно переключаетесь между ними. Например, когда завершили катку, после которой хочется просто в YouTube позалипать. Лидером рейтинга стала Logitech G Pro X Superlight. Вы наверняка не раз слышали об этом грызуне как о самом топовом представителе беспроводных моделей. Недаром этой мышкой пользуются реально много киберспортсменов из известных всем команд ПКС, Доте и так далее. Ну если, конечно, не учитывать рекламные контракты. Специально выбрал мышь полегче именно для тех, кому важен этот самый минимум для удобного использования. Модель весит всего 63 грамма. По сути, это специальная облегченная версия топовой Logitech G Pro Wireless. Но вторая и стоит почти в 2 раза дешевле, а по характеристикам не сильно-то и уступает. В Superlight стоит такой же крутой сенсор Hero 25K, DPI которого реально составляет 25600 точек на дюйм. В остальном даже не заморачивайтесь. Можно вообще не смотреть на эти характеристики ускорения, скорости и прочего. Сенсор работает безотказно на высшем уровне, ни в каких недочетах вы его обвинить не сможете. Ну и форма у мыши максимально универсальная, под любую ладонь, под любой хват. Качество материалов хорошее, ну еще бы, за такую-то стоимость. Пластик не стирается, хлипким не кажется, чувствуется монолитность мышки.
Кстати, на Яндекс.Маркете есть 3 варианта расцветок – белый, красный и черный, поэтому даже в этом плане есть довольно гибкий выбор. А вот ПО у Logitech немножко разочаровывает. То мышку не определит, то подвиснет, то вылетит. Но в то же время все удобно программируется и настраивается. Ну, не считая перечисленных недостатков, конечно. По автономности мышь ничем не удивила. Внутри стоит аккум, который позволяет играть часов 50-60. Да, это не неделя беспрерывного гейминга, но если вы не доглядели заряд батареи и мышь села в самый неудобный момент, можно подключить ее к зарядке и продолжить играть, но уже с проводом. Эдакий компромисс, который достигается ради легкости. На этом мой рейтинг подошел к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о выходе новых рейтингов и обзоров техники. А с вами была команда канала Техревизор.